Так, ну что, ребята, привет! Значит, выбрался я сегодня на рыбалку, такая необычная сегодня рыбалка, рыбачу на жерлицы, на зимние. Немножко о выборе места. Вот здесь, видите, везде вот так вот трава, да, по берегу. И то есть, и есть какие-то бровки, ямки. Значит, по эхолоту нахожу примерно такие вот места. Вот здесь вот глубина 1,8 метра, в принципе, нормальная глубина для этих мест. И вот примерно в таких ямках я и ставлю жерлицы. Тут как бы и травы поменьше. Ну и, собственно, может быть, и щука стоит здесь. Вот сюда подплывал, здесь стояла какая-то рыба. То есть надо вот в таких местах и пробовать. Так, ну вот, собственно, ставлю я жерлицы вот на такие вот платформы. Из пенопласта сделал. Она на вот такой веревке, на которой грузик, в принципе, держится на платформе, на плаву в одном месте. Ну, то есть, если ветер поменяется, она сместится немного. Ну, вот по эхолоту нахожу такие ровные участки примерно, чтобы при смещении жерлицы ее не затащило в траву. Ну вот, наверное, метра 3 отматываю веревку. Вот здесь вот у меня прорезь сделана, то есть для того, чтобы просто закрепить ее. Вот, в принципе, и все, она никуда не денется. Вот жерличка. Ставлю флажок. Да, кстати, ребят, что удобно с эхолотом, я примерно сразу глубину вымеряю. Вот у меня получается поводочек сантиметров 30, наверное. Вяжу я его из обычной лески, потому что, мне кажется, так щука лучше клюет. Замеряли, с поводком хуже, ну, как-то вот так. И отмеряю. Раз, около где-то метр 20 делаю лесочку, и тем самым живец плавает в сантиметрах в 20, так в 40 от дна. То есть все, жерлицу заряжаю, как обычно зимой это делаю. Ох, ребятки, а помните ли вы кан? Помните, я сделал кан, вот зимний кан у меня в принципе работает. Смотрите, какой пескарь добрый. Хороший крупный пескарь на хорошую щуку. Как бы осенью размер имеет значение, но вот щука, мне кажется, лучше хватает крупные приманки. Ну вот, собственно, и все. Ну, по тому, как насаживаю живца, видите, да, за спинку, ребят. То есть ничего не выдумываю, за спиночку цепанул, и все.
ручеек. Периодически буду оставлять жерлицы без присмотра, ну потому что постоянно смотреть на них как бы не камильфо. Охота здесь поплавать в этой травке, походить, спиннинг покидать, посмотреть места, глубины замерить. Зимой здесь часто рыбачим на жерлице. Ребята, флажок поднялся. Сработка. Блин, надо плыть. Ребят, надо плыть. Опа. Надо плыть. Сработка. Что там? Щука, не щука, непонятно. Он горит. Непонятно, то ли от ветра, то ли сработка. Но от ветра не должно. А, это вот ближняя, да, получается. Кстати, там пескарек-то маленький, совсем маленький. Не должно здесь от ветра. Опа, ну-ка. Ребята, так, надо груз кидать. Опа. Так, надо отплывать быстрее. Здесь она, ребят, есть щука. Атака была. Была атака. Сейчас мы вернемся на это место. Ветер сразу сносит, ребят. Ну так неудобно, конечно, но ну что делать? Издержки работы, так сказать. Так. Ну. Сейчас еще немножко отплывем. И вот здесь груз бросаем. Опа. Ну-ка, сейчас внимательно посмотрим. Ну да, вон атака была. На пескарика. Чуть-чуть она его прикусила. Ну, плыви, у тебя есть шанс. Ну, вымотала немного. Так, ну что, ребята, приплыл я, значит, вот сюда вот к берегу. Здесь глубина где-то 2 метра, присутствует рыбка. Поставил вот такую резину. Ну и, собственно, вес тут на чебурашке 4 грамма.
1,5 часа жерлицы простояли и сработок нет. Поэтому сейчас быстренько снимаемся. Вот последнюю жерлицу уже снимаю. И переставляемся. Надо искать ее, ребят. Так не получается у меня что-то. Так, ну вот, ребят, дошел до берега. Ветер изменился, блин. Сейчас, конечно, будет совсем не камильфо рыбачить. Сюда ходил, здесь вообще тихо было. Сейчас получается волна. Так, ну глубина здесь 2 метра. Рыбка есть. Ну ладно, что. Ребят, ну вот, вышел на берег, значит. Хочу сейчас разжечь костер, пожарить сальца. Щучка не клюет. Пробовал кидать спиннинги, значит. И жерлицы вот у меня стоят прямо неподалеку здесь. Здесь глубина сразу 2 метра, наверное. В принципе, решил сюда поставить. Но пока как-то не клюет. Ну все, ребят, сейчас костерок. Травишки заготовлю, разожгу, сало пожарю. Вот, отлично, ребят. Костерок — это всегда тема на рыбалке особенно. Опа. Сало всему голова. Трис. Просто бомба, ребята. Так, ребята, ну все, жерлица отсюда смотал, значит. Сейчас иду в сторону дома. Так, ну вот, ребята, рыбалка подошла к своему завершению. В принципе, неплохо, неплохо. Посмотрел на флажки, вспомнил, как это собирается. Ну, собственно, костер пожег, отдохнул. Что еще надо? Ну, с рыбой не повезло. Всякое бывает. Ну все.
На этом будем прощаться. До встречи на рыбалке. Пока.